Приветствуем участников сегодняшнего матча на первенстве Москвы между командами «Крепость Москва» и «Салют Долгопрудный». 2009 год. Состава играющих команд: Галактионов Станислав, Горовацкий Герман, Емельянов Арсений, Мазитов Марк, Остроухов Никита, Палатаджиди Дмитрий, Старов Петр, Хугаев Константин. Команда «Крепость». Теперь команда города Долгопрудный: Курбат Тимур, Хохони Семен, капитан команды Пастухов Федор, Симонов Михаил, Бокарев Никита, Костычев Никита, Чугуров Андрей, Никитин Лев, Анташкевич Андрей, Кондратюк Виктор, Акулов Захар, Королец Константин, Валаев Никита, Попов Владислав, Таджикулов Кирилл.
выше надо было. Головой. На дальнюю штангу! Кто-нибудь! Точно, туда. Они втроем. Защитники, понятно. Разбегайте! Раз, два, три! Давай, давай, давай! Артемий, Артемий, туда! Бегай! Бегай туда! Вверх! Вверх! Не торопись! Не торопись! Ну вот это сейчас Сильнее выбивать не надо!
аккуратненько. Правильно. А мы вам освободили. А мы в правую сторону освободили. А, все, хорошо.
Уходи!